Добрый день. Хочу записать видео на кошелек PR. Он при зарабатывании в интернете это первая самая вещь. Электронный кошелек PR. Хочу вам показать. Вот мой кошелек PR. Это логин, это номер кошелька. Здесь пароль. И вот здесь надо ввести вот в это, эти циферки. 5, 1, 9, 5, 7. Вот эти циферки мы ввели. Нажимаем далее. Вышло. Пройдите проверку капча для безопасности. Прошли. Теперь вот подтверждение для безопасности. На вашу почту пришел проверочный код. Вот его надо сюда вставить. Заходим в мою почту. Так, вот пришла. Вот здесь приходит код. Вот он код. Я его копирую. Копирую этот код. И вставляем его сюда. Ставить. Вот сразу оно загорается зеленое. Нажимаем далее. Сейчас открывается кошелек мой. Вот мой кошелек PR. У меня вот на балансе 74 рубля. Вот. Ну, красный. Вот. 74 рубля 62 копейки. Тут вот есть также доллары. Евро, может быть. Ну, биткоины. Тут эти ЕНТ. Ну, все эти Dash, ЛТС. Интернетные все эти криптовалюты. Ну, в основном здесь 4 вот. Ну, 3 вернее. Биткоины как бы я не считаю. Доллары, евро и рубли. Их можно выводить, пополнять на все игрухи. И также можно выводить на кошелек Kiwi. Я вывожу на кошелек Kiwi. Там перевожу в тенге. И потом эти тенге вывожу себе на карту. Набирается, когда по рублей 100, сейчас пока 74. Ну, я могу продемонстрировать, например, вам сейчас. Нажимаем перевести. Вот вылазит такая здесь, ну, кошелек PR. Нам PR не нужен. Нам надо перевести на Kiwi. Вот, Kiwi. Я тут для быстроты выбираю шаблон. Вот мой кошелек Kiwi. И здесь пишем в нижнюю, сколько вы хотите перевести. 74.62. 74.62. Вот. Вам на кошелек вот тут сверху поступит 73.16. Ну, берется комиссия. 73 рублей 16 копеек мне на кошелек на Kiwi придет. Нажимаем снизу зелененькое это перевести. Все. Вывод выполнен. Все, деньги перевелись. Сейчас у меня на баланс, сейчас зайдем в аккаунт, покажу. Вот 0 по нулям. Выйдем с кошелька.
сейчас зайдем на мой Киви. Кошелек Киви. Можно заказывать карту здесь, визовую. Нажимаем «Войти». Вот мой кошелек. Нажимаем «Войти». Вот. Мы вошли в кошелек Киви. Вот. Я тут вывожу на телефон, вот, а вот это на карту. Я написал Саша, а тут это быстрый доступ. На телефон это деньги, если что, пополнить тенге, а это на карту. Нажимаю сюда и быстро у меня. Вот. На счету, на балансе у меня 1041 тенге, 50 таинов. И вот рубли. 73 рубля 25 копеек. Пришли они. Вот здесь чуть ниже есть перевод между счетами. Нажимаем перевод между счетами. Вот появились счета. Нам надо перевести рубли на тенге. Так, мы-то делаем рубли. И вот сюда пишем. Так, 73 рубля. Это будет примерно сколько у нас? 400. Так, меньше. 400. Так, чуть больше. 410 сделаем. Это получается 72, 94. Так, еще чуть больше. Так, это сделаем, например, 12, 412 тенге. Ага, чуть больше. 73 рубля получается, видите, да? 30 копеек. У нас, значит, 411 получается тенге. Нажимаем перевести. Вот. Спишется 73,12, зачислится 411 тенге. Нажимаем подтвердить. Все, перевод совершен. Истории платежей можно посмотреть. Нажимаем историю платежей. Так, вот 73 рубля мне было поступлено, и я перевел их. А вот история вот пришли. Вот я перевел на тенге. Так, вот сейчас у меня на счету 1452 тенге. Ну, если я захочу вывести на карту, например, я нажимаю вот сюда, как я говорил. Нажимаю Саша, вот это. Вот. Перевод на карты банков Казахстана. Вот сюда вписываешь номер карты и так далее. Сейчас я переводить не буду. Но факт то, что я вот перевожу вот здесь. Кстати, я историю платежей. Так, сейчас посмотрим. Так, показать еще. Так. Показать еще 2000, я где-то что-то не выводил. Так.
Так, что-то... А, вот. Перевод на карты банков Казахстана. 2006 тенге. Вот я переводил. Еще там должно быть. Вот мои истории. Так, а вот еще перевод на карты банков Казахстана. 1017 тенге я переводил. Вот. Билайн я вот пополнял интернет. 2400 выводил. Потом вот. Опять перевод в банке Казахстана. Потом вот на телефон я выводил 1700 тенге. Так, ну так далее, короче, тут историю все показывать. Ну, так что я сейчас снимаю это видео, хочу на кошелек Payer зарегистрировать надо, у кого нету кошелька Payer. Этот кошелек. Кто хочет, регистрация будет внизу, ссылка будет под видео на моем YouTube канале. Регистрируйтесь, зарабатывайте деньги. Хороших заработков. Всем пока.